с миру по нитке собрать, чтобы это все представить в какой-то стройной системе, потому что алгоритма нет в Украине, не разработан. Вот его надо обязательно утвердить, разработать, и тогда и сосудистый хирург будет понимать, что беременность это немножко другое состояние, чем не беременность. Да. <coughs> Поэтому вот это все то, что видите, я все время здесь ссылки, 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 потому что я их везде э, с миру по нитке, как говорится, на для того, чтобы хоть какой-то алгоритм вам представить на сегодняшний день. Что касается вашего случая, то вы сами ответили на свой вопрос. Труба, а, да, господи, кавофильтр не мешает трубам. Роды идут немножко по другому пути. Где нижнее поло и как бы наоборот. Если сечение усугубит риск развития трубы. Поэтому не надо его удалять, ну, пусть себе рожает, кесарево сечение не надо. Потом после родов, там, конечно, вы его заберете, если Мы же будем потом. Ну, как фотоги вам сильно изменят, извините... Да. Есть же физиология, уважаемые коллеги. Прежде чем согласиться или опровергнуть чужое мнение, давайте, как говорится, всегда плясать от печки. Мы все учили физиологию. Медицина, по большому счету, это в принципе точная наука. Потому что многие процессы идут по заведомому... Пути. Их просто эти пути надо знать, поэтому надо хорошо выучить патофизиологию, физиологию и фармакологию. Вот это три кита, которые действительно из вас делают прекрасного врача. Зная физиологию, вы ответите на любой вопрос. Поэтому задайте вопрос, почему? Пусть объяснит ну, свое назначение, почему нужно кесарево сечение. Что изменится в гемодинамике в нижней имени если будут роды? Просто он не знает, что, что такое роды, в общем-то. Так, хорошо. Итак, антикоагулянтная терапия. Если мы внимательно посмотрим на этот слайд, то обезболивание родов ну, у таких женщин, которые проходят, находятся на лечебных дозировках э, низкомолекулярной гипарина противопоказано, То есть нейроаксиальная анестезия противопоказана. Однако из правил есть, как говорится, исключение или нюансы. Значит, считается, что если женщина получала профилактические дозы низкомолекулярной гипоэлина, то здесь работает правило 12. Правило 12. Это запомните всегда вот эту цифру 12 часов и не ошибитесь. Потому что, конечно, низкомолекулярная гепарины и катетеризация эпидурального пространства есть риск развития эпидуральной гематомы, и это очень неприятное осложнение, безусловно. Риск возрастает очень почти в 100 раз. Если, допустим, без антикоргулянтов вот, риск эпидуральной гематомы составляет приблизительно 1 на 200 тысяч эпидуральных пункций, то при наличии вот, низкомолекулярных гепаринов риск увеличивается 1 на 3 тысячи пункций. Вот. Тоже возрастает достаточно прилично. Поэтому нужно использовать правила техники безопасности, это правило 12. Если женщина получала профилактические дозы низкомолекулярного гепарина, то ей нейроаксиальная анестезия противопоказана, опять же профилактические дозы низкомолекулярного гепарина, противопоказана в течение 12 часов от последней инъекции низкомолекулярного гепарина. Первое. Второе. А когда можно назначать ну, низкомолекулярные гепарины после проведенной эпидуральной функции через 12 часов, вообще через 10-12 пишут, но для простоты уже запоминаем цифру 12, от момента функции вот, эпидурального пространства. Когда удалять катетер через 12 часов от момента введения низкомолекулярной гипалиции. Вот это правило 12, и, пожалуйста, запомните. И очень важна вот, э, преемственность, потому что в отделении интенсивной терапии, допустим, поставили эпидуральный катетер. Вот, ну, провели операцию под гербнированной стенальной эпидуральной анестезией, условно говоря. Сейчас в гинекологии их очень много проводят. Естественно, назначают низкомолекулярные гипорены через 12 часов от окончания операции, в да, данном случае от момента функции. Дальше возникает, ну и назначают профилактически один раз в сутки, правда же? То есть через сутки можно было бы ввести низкомолекулярный гепарин. Дальше что? Женщину на следующие сутки должны забрать, перевести, если все идет ладненько, в отделение гинекологии. Что делают врачи? Естественно, катетер удаляет, но ну удаляет его через 12 часов, условно говоря, по вот последней пункции. И вот в этот момент они должны переводном листочке написать, что следующая функция показана низкомолекулярного гепарина, условно говоря, 21.00, то есть через 12 часов от момента излечения катетера. Вот эта преемственность должна быть четкая, потому что нужно нарваться на неприятности. Поэтому, пожалуйста, ведь врач-гинеколог, который потом назначит эти низкомолекулярные гепарины и будет продолжать их ведение, он же не знает, когда вы выводили и когда он удаляли. А это есть важные моменты. Поэтому обязательно это должно быть прописано. Это не требует ни экономических вложений, это просто э, чисто организационный момент. Другой вопрос, что если женщина получала лечебные дозы низкомолекулярной гепатитов. Здесь теоретически возможно проведение нейроаксиальной анестезии через сутки от момента последней инъекции низкомолекулярного гепатита. Ну, как правило, сутки это слишком долго, лежат, да? Поэтому если есть лечебные дозы, то нейроаксиальная анестезия, как правило, не проводится. Что касается профилактических доз гепарина. Значит, если прошло 6 часов от момента последней инъекции гепарина, то возможно проведение нейроаксиальной анестезии, но перед этим предварительно должны бы взять АЧТВ и количество тромбоцитов посчитать. Если АЧТВ в пределах нормы и тромбоцитопении нет, то через 6 часов вы имеете полное право провести нейроаксиальную анестезию. Хоть в рода, хоть на операцию, как хотите. Вот это то, что должно э быть вами ну, однозначно выполнено. Э -э женщина, которая получает ну, профилактические дозы антикоагулянтов, при первых схватках должна обязательно обратить внимание персонала медицинского о том, что у нее схватки и персонал уже тоже должен понимать о том, что ей уже низкомолекулярные гепариды вводить нельзя, потому что возможно проведение, допустим, в аналитизирования. Поэтому вот эти вот все вещи мы с вами должны четко понимать. Так, это я уже сказал. Это я сказал. Все, это я уже сказал. Ну, видите, то, что я говорил, что если высокий риск, то еще 6 недель после родов профилактика проводится низкомолекулярным либо варфарином, но лучше всего варфарином, если очень высокий риск. Ну, а в некоторых случаях, если, допустим, перенесенный случай острого тромбоза, глубоких вин, то компрессионные чулки 2 года желательно носить. Теперь тактика ведения этих пациенток, если все-таки, не дай бог, во время родов развилась тромбоэмболия легочного артерии. Опять же, единой тактики нет, стратегия не утверждена, потому что это единичные случаи, но выходить при ситуации как-то надо. Значит, в этом случае рекомендуется вот, различными авторами экстренное родоразрешение, это если есть тромбоэмболия уже, путем кесарево сечения. При этом желательно, чтобы, э, но ну, если это массивные трубы, безусловно, если мелких ветвей или там даже сегментарных отделов, то можно подождать, собрать всех, а еще как это в вот последнее время мы практикуем. Э, эти женщины, безусловно, э, относительно, но все-таки транспортабельны. Вот у нас уже было э, две женщины из Николаева и одна из Запорожья, которых мы аккуратно реанимали, э, перевозили, ну, с, ну там даже со стволом более ствола была, одна была с нестабильной гемодинамикой, ну, как бы я даже не знал, как они ее довезли. Когда я спрашивал наших николаевских коллег, в основном анестезиолог, есть ли такой ну, Кузьменко, он, наверное, хорошо его знает, такая, личность колоритная, а я говорю, Владимир Викторович, а как ты ее довез? Честно, я сам не знаю привез с нестабильной гемодинамикой, на допамине, там, вообще все как положено, давление 90, делайте, что хотите, что мы будем делать. Ну, понятно, что что-то надо делать. Вот. Слава Богу, это в институте сердце было. Борис Михайлович Тудор большой специалист по этим вопросам. Наверное, единственный, кто занимается трубой в ну и вот вопрос о хирургической тактике. Да, мы понимаем, что собрались вместе сосудистые хирурги, анестезиологи, акушеры, понятно, что уже разрешать надо. Кесарево сечение, акушеры знают, как проводить. Тромбоктомию хирурги знают, как проводить. А как проводить анестезию в этом случае? Объясняю, в чем проблема. Больная находится на лечебной дозировке гепарина. Тысячи единиц в час, mm. потому что понятно, что острый тромбоз легочной артерии, выход какой? Сказанного, что интубировать, правда, mm. но было пожелание со стороны хирургов, что если возможно, mm. чтобы провести только кесарево сечение, а потом они через 3-4 дня ее прооперируют, уже уберут тромб, скажем так, в относительно стабильном состоянии то задача для анестезиолога, в данном случае, для меня была очень сложная. Заинтубировать, это значит, что она остановится через полчаса. Вот. Это, в общем, знали, что этих женщин, ну, вообще, этих пациентов, с которым мы и стволовые, как бы интубируют в самый последний момент. Потому что стоит заинтубировать, то а они через полчаса у вас остановятся. Почему? Потому что меняется внутрилегочная гемодинамика. Внутриплевральное идет взаимоотношение, потому что так мы вдыхаем за счет того, что идет разрежение в плевральной полости, воздух попадает в легкие. А когда идет ИВЛ, то, извините, мы кардинально меняем, мы вдуваем воздух в легкие. И отсюда венозный возврат будет хуже и, как правило, этот тромб начинает массивно нарастать и в течение где-то получаса, 40 минут эти больные у вас останавливаются. Поэтому интубационный наркоз отпадает ну, в общей анестезии. Хотя, конечно, хотелось бы именно этот вариант провести. Вот потому что мы парни, правда? Mm. Как бы Быть очень сложно, называется так. Принимать решение и отвечать за него тоже иногда очень важно. Да? Ну Мы, в общем-то, решили сделать следующим образом. Проверили АЧТВ. Mm. Слава Богу, оно было где-то 43, там что-то, то есть эффективность лечебных доз гепарина была не совсем достаточная. Да? Количество тромбоцитов тоже проверили, оно было нормально. Ну и, в общем-то, из всего того, что мы как бы избрали, из 10 зон нужно было выбрать как можно меньше. В данном случае спинальная анестезия, хоть она и жестковатая, казалось бы, да, но она менее травматична. Вот. И риск эпидуральной гематомы здесь был минимальный по сравнению с эпидуральной анестезией. Мы взяли нормальную уголочку пилка. Пропунктировали, ну, да, травматично, все нормально, на газоточек ее тут же поддержали, ну, все хорошо протесарили, и через три дня они спокойно ее... Ну, было, понимаете, как, было уже легче и спокойнее, потому что, ну, что рядом стоят перфузиологи, эти, перфузиологи ну, стоит готовая их, то есть в любой момент. Вот, можно подключиться, поставили прямую артериальную линию, и все красиво. Вот. Ну, то есть как бы страшно, что она сейчас умрет, но эффективность оказания ее помощи в одну секунду можно было бы организовать, потому что АИК стоял, говорит, ну ладно, но ну, остановилось сердце, в любой момент уже э -э запустили АИК и как-то будут дальше работать. Да? Вот. То есть страшно, но не очень. Да? Вот. Когда нету этого ничего, то понятно, что страшно сильно. Вот. Ну, слава богу, все случилось хорошо. А? Не, это было уже показательное выступление. Это был уже второй случай. Потому что первый я, вам честно скажу, что я приобрел не один седой волос, потому что на нестабильной гемодинамике давление 80 на дофамине там на дофамине она держится. Вот еще и спинальную сверху поставить то как-то так. А опять же для того, чтобы четко идентифицировать и быстро, а мало травматично, я обычно использую сидячую позицию. Тут только ее посадишь, она начинает уплывать, потому что кровообращения в мозге не хватает. Ну, в общем, это отдельная история. Ну, короче, она победители не судя, слава богу, сделали все хорошо, прооперировали, женщина довольна, ребенок нормальный, тромб забрали, все красиво. Ну а потом второй случай уже из-за Вот это то, что показывал телевизор. Вот, как бы там уже все спокойно. Во-первых, получилась ситуация такая, что пока она была в более благополучном состоянии, чем Таша Николаевская, потому что она приехала со стабильными показателями гемодинамики. Да, там был большой труд, но как-то он не нарастал и, честно говоря, фракция выброса была нормальная, там перегрузка, да, была, конечно, но не критическая, потому что он перекрывал только одну три артерию, артерии, это, это труд. Вот. То есть, как бы кровоток существовал, и так, в принципе, вот на нее посмотришь, что без исследований не скажешь, что там есть трубая болезнь, головное, понимаете. Вот. Поэтому, учитывая там малый срок беременности, по-моему, 29 недель, вот мы попросили, что если есть возможность, давайте будем она что-то у нас что наблюдается и лечится. Вот она наблюдалась и пролонгировали эту беременность, а в 31 неделю мы ее уже рода разрешили, или там в 34, я не помню. Но, в общем, там с сосоком мы что-то играли, с недели мы ее еще одним ну, словом лечили, наблюдали и как бы уже в относительно холодном периоде э, прооперировали. Но... Тут тоже молодец. Это, суббота была, но ну, змунет звонит, поехали, надо поработать, потому что вот такая женщина, мы о ней знали, потому что я ее из-за сам забирал. Ну хорошо, как бы наблюдали, там же известно. Почему в субботу, ну я знаю, ладно. Ну суббота так по суббота. Поехали. Приезжаем, все, забираю женщину в операционную. Боже ж ты мой, а тут таких телекамер и тому подобное. Так рычит я не хочу, я тоже с ней ну, хоть предупредили, да. Ну, ну ладно. Короче, устроили небольшое шоу из этого всего. Там все, все, уже да. мы знали как, знали что, абсолютно нормально все прошло, спокойно, благополучно. Ее потом через трое суток прооперировали, опять же, забрали тот тромб. Но правда там у них сложности уже возникли, потому что тромб организовался, и там пришло уже делать не тромбоктомию, а эндотерктомию. Да. То есть они забрали уже кусок интима. Да. Ну то есть технически хирургам было уже слышно, да. потому что Тром за эти две недели организовался. Да. Уже, уже было страшно. Да. Поэтому, если бы я чуть-чуть раньше прооперировал, было бы легче. Да. Так. Поэтому оперируем все вместе. Да. С сосудистым хирургом, саиками и так далее. это все из области фантастики, но, как видите, и не очень. Из области фантастики все-таки три жизни спасенных, там, где однозначно они могли умереть. Да. Ну и дальше тромбэктомия, тромбоктомия. тромбоктомия. Теперь по поводу тромболитической терапии. Если мы откроем инструкцию к любому тромболитику, там четко вот такой вот список противопоказаний. В том числе это беременность послеродовой и послеоперационный период. Ну вот выдержки из литературы о том, что все-таки если это жизнеспасающее мероприятие, то за рубежом принимали тромболизис. Mm. Через час после родов вот, успешный тромболизис, и через 12 часов после кесаревого сечения В принципе, это описано, это правда единичные случаи, но вот когда я себе задавал вопрос, а как бы я поступал, если я понимаю, что женщина умирает, ну, то я тоже применял бы тромболизис. И на сегодняшний день у нас в Украине есть уже Четыре случая острого тромболизиса вот, после родов и после операционного периода. А, из них три умерла, одна жива. Одна жива. Ну а, вот та, что жива, в принципе, там получилась ситуация, что там тромбоэмболия возникла на восьмые сутки вот, после операционного периода. То есть как бы уже время нам было более безопасно, Это было в Крыму, вот, в Симферополе, это было. Два года назад, впервые, вот в феврале, мы это, в 2012 году попробовали подобную методику. А, страшно было сразу, могу сказать, но как бы к этому все подготовились, что уже а, лимитировало, что все-таки это девятые сутки после левого вот, да. вот, Провели тромболизис, женщина осталась жива, ну, все, слава богу, прошло нормально, хотя, конечно, это все было достаточно серьезно, потому что боялись кровотечения, оно такие вот, возникло так как положено. Но с кровотечением, если оно контролируемо, мы справились, все дальше пошло по плану, и больная осталась жива. А вот остальные три случая, к сожалению, закончились летально. Один из них совершенно мне очень обидно, что он закончился, потому что врачи действительно сделали все, что они могли. Это Ивана Франковский, вот второй случай. Вторые сутки после родового периода, в данном случае после кесаревого сечения, острая внезапная смерть ну, на фоне тромбоэмболии. Во время реанимации они звонят, что делать. Я говорю, ну пробуйте, все равно же реанимация идет, уже ж такое вот. не ну, 50 мг. Да, ну, удалось восстановить сердечный ритм, потому что произошла реканализация тромба. Вот, получили кровотечение, вот, справились с этим кровотечением, но просто реанимация шла очень долго, почти, э, 2, часа, вот, почти 2 часа. Поэтому э, тяжелейшая постгипоксическая энцефалопатия, вот, э, полиорганная недостаточность, потому что перфузии нормальной не было. И умерла она, к сожалению, на 16 сутки, уже э, после проведенного тромболизиса, вот, полиорганной недостаточностью прежде всего там почечная недостаточность была, и уже диализы пытались сделать. Ну, очень много они сделали. И все равно обидно, что так все закончилось. Молодцы, но, к сожалению, это. Потом еще один случай вот, в Чернигове. Два случая в Чернигове. Но, потом, к сожалению, это уже закончилось. Очень То есть, да, нужно пытаться это делать, вот, но помним о том, что Должно быть все для остановки кровотечения, потому что риск развития кровотечения ну, не то, что огромный, но стопроцентный будет кровотечение, просто с ним надо, чтобы вы были готовы для борьбы. Но тут уже как бы не приходится выбирать, потому что да, если это клиническая смерть, то понятно, что надо делать все до последнего и бороться за жизнь этой пациенты. И вот, опять же, знакомая вам табличка, но только в другом обличии Я стараюсь сюда сейчас завершать подобными табличками, потому что за полтора часа моего, ну, вот, э, скажем так, спича вот, многие вещи иногда уже забываются. И здесь идет повторение. Итак, обратите внимание, что у всех беременных это гайлайны 2011 -го года, опять же, европейские, вот, э, оценка фактора риска должна быть. Женщина должна быть проинформирована о признаках и симптомах э, тромбоэмболизма во время беременности для того, чтобы она очень э, быстро сориентировалась и пришла к врачам. С высокой степенью риска должны получать тромбопрофилактику низкомолекулярными гепаринами, а также после рода в течение 6 недель. С умеренной степенью риска послеродовая профилактика продолжается по крайней мере 7 дней и дольше, если больше факторов риска, больше открыт. Низкая степень риска, ранняя мобилизация и избегать дегидратации. С высокой степенью компрессионные чуки до родов и после родового периода. Да? С подозрением на венозный тромбоэмболизм должна вот, быть компрессионная до да? Вот, то, чем мы острый тромбоз, венозный тромбоз вот во время беременности рекомендуется нефракционный гепарин то что я говорил для лечения гепарина а в последующем или если это не высокий риск то низкомолекулярный компрессионные чулки со средней степенью ношения должно быть и в послеродовом периоде средняя степень должно быть рассмотрено применение низкомолекулярного гепарина и скрытых трубок не целецу Спасибо за внимание. Я, по-моему, свой марафон закончил. Спасибо.